Добропорядочная, ответственная, неравнодушная ко всему происходящему, исполнительная, отзывчивая. Лишь добрыми словами вспоминали Сулпан Абзалову все те, кому довелось с ней работать в 50-90-е годы прошлого столетия. Мероприятие началось с показа фильма, где прослеживается вся жизнь Сулпан Арслановны. Родилась она в многодетной семье служащего и домохозяйки в Баймакском районе. Годы учебы прошли в школе поселка Золото. Трудовая деятельность Сулпан Абзаловой началась в 1952 году в Сибайском поселковом совете. Затем последовала работа в библиотеке Дворца культуры, горкоме комсомола. А после окончания Горьковской высшей партийной школы ее ждала большая трудоемкая работа в качестве секретаря парткома в Башкирском медно-серном комбинате в горкоме ВЛКСМ. Начиная с 1970 года на протяжении 18 лет являлась секретарем горкома КПСС. О годах самоотверженного труда, проведенных вместе с Сулпан Арслановной, вспоминали ее коллеги и подруги. Я с Сулпан Арслановной познакомилась в 1958 году. Я по окончании Уфимского дошкольного педагогического училища приехала по направлению по комсомольской путевке. Она очень внимательной была, очень пунктуальной была. И мы благодаря ее мы до тех пор, 1958 года, все подруги, нас, правда, осталось очень мало, по несколько штук только остались, несколько человек штук, несколько человек только остались, несмотря на это, мы до тех пор друг друга не бросаем. С 1958 года общаемся. За большой вклад в развитие комсомольского движения молодого Сибая, в организацию партийно-хозяйственной деятельности, за личное участие в становлении нового поколения руководителей города Сулпан Абзалова была награждена медалью за трудовую доблесть «Ветеран труда». Несмотря на ответственную должность и большой объем работы, Сулпан Арслановна вместе с супругом, геологом Магданом Мирзагитовичем, воспитали двоих детей, которые сегодня продолжают славный путь своих родителей, трудясь во благо развития Родины. Луиза Мустафина, Дамир Хайбуль, Любовь Карпова, телекомпания СТВ.